Снова к нам пришел сегодня праздник елки и зимы. Этот праздник новогодний очень долго ждали мы. С Новым годом поздравляем и хозяйку, и гостей. Счастья всем, добра желаем и погожих ясных дней. Ча-ча-ча. Чашка моя серебряная, на золотом блюдечке поставленная. Кому чару пить, кому здраво быть, пить чару всем гостям. На здоровье всем гостям. То ни лес, ни трава расстилается, наши буйные головки преклоняются. За ваши дела прокричим ура, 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 ура! Танечка, десять, пожалуйста. Колокольчики положили все, ребятки. Рома, Рома, колокольчики положи на пол. Щедрик, щедрик, щедривочка прилетела, ласкивочка стала. Прилетела ласкивочка.
Значит, есть у мохнатый наш веселый Новый год. Как знают все ребята, это праздник у ворот. Поднялся утром рано, сегодня Дед Мороз. Затракали лизами, большой мешок принес. В другом березе ели, застыли в серебре. А сами полетели, и на праздник в детворе. Года вместе с нами будет наш любимый Дед Мороз. Никого не обидели, придет подарку в год. Дед Мороз прислал нам елку, вот на кусках потолок. И блестят на ней иголки, а на веточках снизу. Молодцы. Давайте мы соберем колокольчик. Сходите, детки, молодцы. Молодцы Милана, Сера и Катюша. Давайте соберем, а то они там ножками гремят. Кроночка. Они, чтобы мы зажгли огни? Чуть подальше отойдите. Дружно хором все скажите. Ёлка, ёлочка, проснись и огнями загорись. Ёлка не загорается. Ну-ка давайте громко, пошли. Ёлка, ёлочка, проснись и огнями загорись. Вы знаете, что-то не получается. Родители, помогайте. Давайте все вместе. Ёлка, ёлочка, зажгись и огнями загорись! Мы встретим, дружно песню заведем, весело писать пойдем. Мы похлопаем ладоши, с нами дружно голодом, встретимся все вместе. Вместе, яркий праздник Новый год. Красива наша елка, как красива наша елка зимина и высока. Шары, а на самой на макушке, а на самой на макушке летит цветняки дворы. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, летит цветняки дворы.
смотрите, а на елке письмецо. Давайте откроем и почитаем. От кого письмо? Так. Вы под елку загляните. Колокольчик там найдите. А колокольчик, я знаю, где спрятался. Сейчас я поищу. Секундочку. Нашла! Колокольчик, вот он, оказывается, где. Ай-яй-яй. Не крутите, не вертите, а тихонько позвоните, потрясите. Колокольчик запоет и друзей к нам позовет. Я вгружу подарков в воз. Скоро буду. Степан собирается к нам приехать. О, ну все, буду звонить. И у нас кто выбегает? Зайчики! Зайчики! Брикстоп, зайчики! Брикстоп! Брикстоп! Встали по парочке. Забери у нас брикстоп. Я вспоминала. Ой, какие зайчики хорошие. Приготовились? Пошли, ребятки. Пошли, ручки. Зайчишки выпили. Кейли, будь, иди ко мне, Кейли, иди ко мне сюда, Кейли. Не надо, иди сюда, Кейли. И не бойтесь шелунишки, давайте громко. Мне больше шелунишки, а санцы тебе салай. Молодец. Так. Джема, как весело, как весело. Как радостно. И мы сегодня всех гостей на танец позовем. Молодцы! Ёжики, ёжики, ёжики!
Ёжики. Ванюшка, давай. Боюсь ничего, не боюсь никого. Обеспечит мне колючки, мне защиту от всего. Волчик, волчик. Оля, 17. Что за пляски? Не возьму никак я в толк. Я задам сейчас вам стряски. Я хозяин здесь, я волк. Я все веселья отменяю, всех отсюда выгоняю. Мы сейчас его получим. Вы снежки все разбивайте, и ты веселого бросайте. Он не убегает. А ты лови, лови их, Радик, лови, лови. Я тоже, я тоже. Дети любят издеваться. Вот так. Ребятки, все, приучили мы серого волка, хватит. Собирайте снежки обратно в корзиночку. Он уже хороший волк. Ты же не будешь наш праздник закрывать? Нет. Хороший волк. Исправился. На ребята погладить, как одеты все красиво, согласись, просто все. О, красивый. Ребят, низкие или шонки, или мамки. И правда хорошо, ребятишки хорошо. А почему сюда явились? Красиво нарядились. Кто, Алия, там, кажется? Алия.
Все поют и веселятся, ходят шумный хоровод, потому что нынче праздник. Что за праздник? Новый год! А что это за праздник? Новый год! Дед Мороз придет сегодня. Будет петь и писать, и подарки раздавать. А можно мне с вами остаться? Да! Молодцы, ребятки! Я думаю, что волк уже хороший. Оставим его, правда? Да! Молодцы. Ну, спасибо. Так, Ванечка, давай в круг скорее. Тут скорее становитесь. Крепко за руки бери. Тот, кто хочет, Раденька, идем, я тебе перецеплю костик, хорошо. Ребятки, кто в этом домике со Снежином живет? Развернись. Позвоню-ка я разок. Чей услышу голосок? Все, да, все, иди, иди. Иди. А вот там садись. Вот там садись, возле тети. Раденька, сядьте, возьмем на колено. Радик. Здравствуйте, гости! В этом домике заснежено. Мы с дедушкой живем. В чаще леса вековой часто слышим ветра вой. Но не страшен холод нам, рады мы морозным дням. В нашем доме печки нету. Огонька боится дед? Огонька и я боюсь, ведь Снегурочкой зовусь. А сегодня вместе с вами я встречаю Новый год! Эй, снежиночки, слетайтесь, заводите хоровод! Поднимись в пол. Ляля. А нет, Мия. Вот поели. Это белый пирог. Холодом дыхнуло. Словно бабушка.
белые пушинки, а белые пушинки, что там все снежные. Софья. Вау!
Здравствуйте, детки! Здравствуйте! Здравствуйте, Дедушка Мороз! Здравствуйте! Пришел я к вам издалека, а там дорога очень нелегка. Там метели круглый год, там вечный снег, там вечный лед. Трудно путь преодолел, и на год помолодел. С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю. Какие же вы сегодня красивые, один лучше другого. Нарядные, красивые. Ну, елка, что за сила, так прекрасно и красиво. Я во всех садах бывал, краше елки не видал. Садовитесь-ка скорее в хоровод, ребятня, песни, пляска и веселье, ох! Вместе встретим Новый год! Ну что же, девочки, ребятня и мальчики, пошли в хоровод! Елочки, холодно зимой, из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Беленький заинька елочку просил. Мятного пряничка, зайки, принеси. Мятного пряничка, зайки, принеси. Девочка прыгала в шубке голубой. Елочка, елочка, я пойду с тобой. Елочка, елочка, я пойду с тобой. Маленькой елочке холодно зимой. Заяц-семеночка дышит на стекло. Заяц-семеночка дышит на стекло. Красный. Зяблики. Ну, молодцы. Дети, а вы мороза боитесь? О, все нормально. Давайте прыгать в хороводе. И когда музыка играет, будем прыгать. Когда музыка останавливается, все замирают. Как будто замерз. Хорошо? Ну, пошли. Ой, замороженный. А то заморожу. Пошли дальше, пошли, пошли. Хлопают, топают, весело кричат. Топают, хлопают, весело кричат. Так, давай поживее. Стоп. Замерли. А почему ты... Ёлочка, ёлочка, я тебе огни. Синими бусами ёлочка сгори. Елочка, так. Вот молодцы, ребята. А ну-ка давайте сейчас станцуем. Буги-вуги. Умеете? Родители, помогайте нам. Вставайте на местах. Станцуйте вместе с нами танец буги-вуги. Буги-буги, буги-буги,
И вы, ребятки, садитесь. Садитесь, ребятки. Я бы хотел послушать, что... Тяжела шапка Мономаха. Кто первый рассказывает стихотворение? Кто? Кто из стишки знает на Дедушке Мороза? Мия. Мия, Надя, Милана. Так, пожалуйста. Пусть по одному выходят. По одному. Нет, они все вместе будут. Давайте. Значит, так. Мия, Надя, Милана, Алия. И Лялечка. Значит, пожалуйста, девочки, чтоб громкость выражения. Пожалуйста, я слушаю. Родители тоже. Скоро-скоро Новый год, скоро Дед Мороз придет. За плечами елочка, пушистые иголочки. Он подарки нам приносит, и стихи так нас просит. Кто? Кто? Кто наряд? Кто наряженный теплой шубе с длинной белой бородой? Новый год приходит в гости и румяной, и седой. Он играет с нами, пляшет, с ним и праздник веселей. Дед Мороз на нашей елке самый главный из гостей. Поднялся утром рано, сегодня Дед Мороз запрякали лесами, большой мешок принес. Кругом березы ели, застыли в серебре, а сани полетели на праздник в дворе. Молодец. Кружила над елкой снежинка, упала на ветку пушинкой. Зеленым иголком припала, серебряной звездочкой стала. Ляля, Дед Мороз. Дед Мороз прислал нам елку, он коньки на ней зажег. И блестят для ней иголки, а на веточках снежок. Однажды сидел на зимнюю пору, я из лесу вышел, был сильно мороз. Слежу, поднимается медленно в гору, на шапку лезу, шея хворост у босс. Откуда дранишки? Что такое Новый год? Это все на ополмот. Елки в комнате растут, белки с листок не грызут. Зайцы с луком на колюте идут. Ёлки, дождик ползает простой, в Новый год он золотой. Висит, стоит, смотрит, никого не возит, да за Дедушка Мороз никому не сипит нос. Софьюшка, Софийка, Соня. Танечка, давай.
Что мы говорим? Елка наряжается, давай громко. А то Дед Мороз уснет. А то мне неинтересно, я сейчас... Дед Мороз, слушай, он уже говорит стихи. Давай еще раз. Елка, громко, пошли. Елка нарезается, праздный влезает. Продолжается, да? Новый год, оволок, и ветисок елка ждет. Поклонились, поклонились, поклонились. Поклонились. Ну что, какие молодцы дети, а вы загадки разгадываете? Да! Ну вот первую разгадайте. Надеюсь, не отгадаете. Зимой беленький, а летом... Дед Мороз, а можно я тоже загадку им загадаю? Пожалуйста. Ни за что не отгадаете. Стоит колючий, как ёлочка! И белым. Ёлка! Ёлочка, конечно! Ёлка. Дед Мороз от тебя загадывал. Рыжая. Готовка? Лиса! Я знаю. Ну-ка, попробуйте мою загадку отгадать. Голова моя кругла, ну а нос... Морковка. А в руке... Все ты знаешь. Но я последнюю задам. Вы наверняка не угадаете. Салапы. Ты большой. Вернуть спит зимой. Надо же. Видишь, какие дети у нас в русской школе искусств. Прогресс. Дедушка Мороз. Шел своей берлоги по проселочной дороге и шагая через мост наступил лисе на хвост. Подняла лисица крик, зашумел темный лес и медведь с испугу вник на сосну большую влез. На сосне веселый дятел. Порассказывали. Что же остается? Мне идти домой? Как это? Дедушка Мороз, Снегурочка, а вам понравилось у нас на празднике? Конечно, такие красивые дети, как же они не могут понравиться. Дедушка Мороз, а ты приготовил нашим деткам что-нибудь? О, голова моя себе. Шел по лесу Дед Мороз и мешок подарков нес. Была вьюга, снег кружил. Мешок тут уронил. Где мешок? Где мешочек? Вот секрет. Слева нет, справа тоже нет. Гости дорогие, вы не видели случайно мешка с подарком? Нет, не видели. Нет, ребят, нет ничего. Гости дорогие, нет. Снегурка, у нас где-то волшебный снежок. Он нам поможет наверняка. Волшебный снежок. Подуйте, чтоб подарки раскрыли.
Снежный. Вот так. Молодцы, ты сходи, твой снежный ком. Где у нас арка? Нам с подарками мешком. Опа! Ты скатись, наш снежный ком, взять с подарками мешком. Ты катись, катись, и прикатился. Ну что, твои подарки потеряли. Какие же подарочки. Так, давай-ка, Снегурочка. Тебе. Да. С Новым годом! Хорошая, красивая. С Новым годом! С Новым годом! Какой хороший Дед Мороз. С Новым годом! С новым счастьем! Какие же красивые, молодцы, вы скучали хорошо! Подарок. Дед Мороз, еще один подарок. А, вот девочка такая, припевочка. Спасибо. Больше детей не осталось? Никого не упустили. А Мэтью получает или нет? Нет, Мэтью не получает. Получает Дэнни. Дэнни, а кто же еще-то? Конфетки. Пожалуйста, Дэнни, передайте. Друзья, кого у нас еще нет? А, да? Хорошо. София домой. Нет, тебе тоже подарок. Этот праздник новогодний. Нам заканчивать пора. Много радости и счастья вам желаем, детка. Да. Чтобы выросли большие, чтоб не знали вы забот. А мы с Дедушкой Морозом к вам вернемся через год. А теперь можно пофотографироваться с Дедушкой Морозом. И со Снегурочкой. Дедушка Мороз, идите сюда. Лен, ну ладно. Лен, папа. Все уже.